Так, вперед, голосовай. Так, склони бы еще куда? По ту сторону должно быть. Да, сюда. Есть вариант сразу развалить охрану. Убить ее в любом случае придется на обратном пути. Либо сейчас, либо когда буду возвращаться. Ненадежные двери. Подходи, подходи. Еще один. Боевая секретарша опять. Бегать забавно. Объект будет задержан при необходимости. Да уже не будет. Модификатор. Больно. Так. Ну вот, теперь можно спокойно подниматься. Mr. Hundley, shift supervisor. Who might you be? I'm contracting this month. Quite a facility you have here. Thank you, thank you. Yes, we're pretty proud of the work we're doing. Any chance I could get a tour of the labs? Oh, no, I'm afraid not. Trade secrets and all that. I'll make it worth your while. To the tune of what? 2,000? Две тысячи сейчас. So much for the schedule, right, mate? The schedule? Yeah, sure. It's swell to miss a day of work, but they bloody hell better push back the delivery. I know I won't be done. They'll understand. At least the super freighter's on her way to America. No more special agents nosing about up here. Special agents? You know, the ones in the suits with gray skin. Eyes tattooed on the backs of their necks. I'd sure like to know what was in those tanks to make them so uptight. Скоро узнаем, что там было. Так, варианты вообще, как попасть в лаборатории. То есть вариант номер один. Заплатить 2000 кредитов. Вариант номер два.
People are trying to concentrate. They keep you up here pretty late. That's because they don't want people looking over my shoulder. Why not? Huh. I guess it doesn't matter what I say anymore. It's because I falsify all their records, okay? They probably don't want you telling people that. So, I don't care. I figured it out today, how they do it. People with my job got the great death. In a couple of weeks, I could be in a camp. I could already be sick. Why would they do that? Whatever's in those labs, stuff goes in there. Instruments, military personnel. None of it goes on the record. Iverson had this job. That's why he got sick. Chang, Kylie, Watts. Now it's me. I'd really like to check out those labs. You some kind of spy or something? Does it matter? If I get you down there, can you do something for me? What's that? Hunley, kill him. I bet you could do it. You guys have ways to keep from getting caught. I can give you clearance. Вот, можно убить этого самого. Мистера Хендли, который просит 2000 кредитов. Можно спрыгнуть на первый этаж. Самый простой вариант номер 3. Получить код так. Не заморачиваться с убийствами. Не то чтобы я был сильно против кого-то убить, но... You're the one they just cleared for level 1. Yeah, that's me. You are welcome to stroll around the laboratories, but respect the work that we do here. Your security pass can be cancelled with no warning. I've looked forward to this for a long time. Security is watching through the cameras. If you cause trouble, an alarm will sound, and the guards won't wait to ask questions. Yes, sir. I'll try not to get in anyone's way. Здесь также имеет смысл наносить превентивные удары. Потому что пока враги не подготовлены, разобраться с ними намного проще, чем воевать с ними впоследствии. Вот это, кстати, может поднять тревогу. Поэтому его тоже стоит отключить. Так, что у нас здесь? Трое здесь. Двое здесь. Но вот этот, по-моему, должен зайти сейчас в будку охраны. Там-то их и стоит накрыть. Всех вместе. Кстати, можно по люкам тоже пролезть как-то хитро. Да, вот он сейчас зайдет. Тут-то я их и того. Теперь осталось дождаться последнего. Он так или иначе сюда пойдет. Ну, как-то так. Люблю этот меч. Прям. Баллистическая защита. Он мне может пригодиться. Другое дело, что... А, у меня уже есть одна. Интересно. Открываем, выключаем. Ученых убивать, конечно же, я не буду.
Ну, все пооткрывать, пооткрываю, конечно. Тут без вариантов. Здесь похоже все. В туннеле, правда, сейчас спуститься, посмотреть, что тут. По-моему, сейчас просто вылезу в этом, в кабинете смотрителя. Может и нет. Десять опыта за исследование. Кстати, эти ползают. Не самое удобное место. Вообще его можно с одного удара убить меча, но тут маневрировать практически негде. Поэтому как-то рисковать особо не хочется. Можно и было обойти его, конечно, вот, используя с этим проходом. Ну, как минимум я получил 50 опыта, опять же, за то, что залез сюда. Так что, в принципе, оно того стоило. Сейчас не открываю. Как вариант откуда-то сбежать сразу. Что-то пока туда не хочется. Ладно. Я запомню про туннели. Злобный агент Смит. Умирает только после попадания в голову. Я думаю, если прокачать
Оружие ближнего боя это будет умирать с попаданием в любую часть тела. Так, с внешним периметром, пожалуй, все. Можно идти в лабораторию. Ход дела здесь не меняется особо. Сюда должен охранник заходить, по-моему, один. Или он уже зашел? А да, вот он. Настал звездный час бронежилета. Бронежилет сделал свое дело. Закрыто, закрыто. Открыто, ничего полезного. Закрыто. Стоит открыть. Ничего. Ну вот, хотя бы кредиты. Чуть лучше, чем ничего. Еще кредиты. Можно запомнить, здесь лежит отмычка с этим инструментом. Шоколадка. Переживал сильно за свой пистолет, что его украдут. Так, лаборатория. Если я здесь завалю, то, кстати. The problem, you understand, is primarily a security concern. Never mind that punk from UNATCO. The security here is adequate, and we have a long-term program guaranteed to make him irrelevant. We call it Icarus. Icarus? A sweet bit of engineering. You'll like it, but we can't talk here. Your office? No time. Tell me on the way. Icarus, значит. Afraid we don't have time for visitors right now. Прямо труп инопланетянина. По-моему, здесь даже да, там даже живые имеются. Можно их попытаться вытащить сюда. Please, pull up
Там парочка покусок. Опять же, есть смысл их выпустить. Этого молодого человека плазменная пушка. Он довольно опасен здесь. You must be with Simon's office. Be sure that he understands. We're doing the best we can. Никто же не против. A crude device, not very secure. Self-replication is handled downstairs in a separate facility. I don't want to be. I am not allowed to speak to visitors. Никто не хочет со мной разговаривать. Это даже хорошо. I have two words for whoever wrote this biometrics package. User interface. Так. У меня уже имеется. Легкое увеличение меткости и общая информация. Никакого смысла не имеет, потому что у меня, в принципе, все оружие почти со 100% точностью. Ну, кроме дробовика, но ему особо и не нужно. Телескопическое изображение вроде забавная вещь, но по факту, ну, очень так себе, в общем. Ночное видение, инфравидение. Можно видеть через стены, по-моему. Опять же, смысла не имеет особого. Только пустая трата энергии. В общем, мне ни то не нужно. Нужно выбирать из меньших зол. Так, отталкиваться от того, что увеличение меткости мне не нужно, как и общая информация о цели. Ну, тут хотя бы ночное видение, не знаю. Пусть будет. Ну, невидимость, да? Невидимость. Невидимость от роботов, это, по-моему, невидимость от людей. 300 единиц в минуту. Снижается потребление энергии за каждое улучшение. Но, опять же, роботов я всех могу отключить и камеры с помощью своего дрона-шпиона. Но, в принципе, если прокачать полностью, то довольно интересно. Вот так поставлю от людей. Остался самый главный слот вот здесь вот. I have to concentrate. Так, в принципе, что мне здесь может быть еще полезно? Не нужно. Здесь нет ничего интересного. Там я всех поубивал, здесь опять же ничего. Если я этих убью, от них все равно ничего не останется. То есть вроде как убивать их не имеет смысла. Костюм защитный. Кстати, костюм может пригодиться, чтобы с чужими разобраться. Нет смысла как минимум этих выпустить, пусть они тут кипишу наведут с легонца. Может, с кем разберутся даже.
Давайте агент, вон же он стоит. Доктора точит. Какой он жестокий. Убил животное. Можно еще этого выпустить. Ну тоже, по-моему, быстро разберутся сейчас. Ух ты ж, черт побери. Регенерация в 10. Это меня все-таки не пробивает, это хорошо. За ними так больно стреляли. А так, в принципе, здесь ничего и нет. Убивать их не было смысла, понятно. Так, ну что же, все в лабораториях, пожалуй. Можно где? Можно пакостить начинать. Хотя есть еще одно маленькое, но стоящее дело. Вот с этим вот разобраться. На второй уровень лаборатории меня, по-моему, еще не пустят. Да, тут типа не взломать, а код мне дадут только потом. Тревога поднялась, но вот убивать там мне некому. А так бы я сейчас вышел, на меня напал вот командос. Охранник с ракетницей вообще. О, мне придется все-таки вернуться потом еще. Опять же, здесь же была бы охрана, на меня набросилась. Но охраны уже нет. Я же должен выжить, правильно? Кто-то нажал на кнопку. А, это мистер Хендли, по-моему. Все-таки нужно было его завалить. Эх, не туда. Немного не в ту сторону пошел.
there will be a truce. Let us be quiet. Agent Denton from America has retrieved the software component. Please accept our gratitude. It is my honor. Begin. As the faces of a perfect breed are reflections of one another, as they join together to make a perfect edge, so we shall form one blade, not the male and female swords of Ganjian, one which must avenge the other, but one weapon, precise in its purpose, though wielded by many arms. And much as the steel sharpens its edge and anneals its own surfaces, let us preserve, together, the form of our traditions. The only enduring work of man, that which is born again with the next generation. Forever. Forever. Again, accept our thanks, Mr. Denton. You will have to join us for drinks at the Lucky Money later tonight. In the meantime, Mr. Tong wants to see you. Thanks for the offer. Maybe I'll stop by. Вот и забегу. Дела, дела, сами понимаете. Мне нужны канистры с улучшениями. Где они все? Peace between the triads is now official. Good. We begin to operate from a position of strength. We will start manufacturing the swords and distributing them to our allies. What next? Ursulife was crawling with troops. I think they were hiding more than sword technology down there. Tell me about the labs. Paul and I concluded that VersaLife does the manufacturing, while the real research takes place in North America. Plenty of scientists. Biotech, physics, nanotech, several research divisions. It would seem we still have a mutual interest. We know they manufacture ambrosia. If you went back and gained access to the level 2 labs, perhaps you would find something on the Great Death. Your brother's failure in New York has left me with nothing. You think you could find a cure? That cannot be determined until I have a schematic of the virus particle and the molecular structure of ambrosia. I'll go back, but won't they be ready for me? There's a back way at the north end of the Canal Road Tunnel, which is just east of the temple. I sent an agent in that way once. She turned up a key code to the nanotech research wing, 55655, but no data. Worth a try. By the way, VersaLife lost one of their R&D men in the Canal Road Tunnel collapse. A guy we think was carrying nanotech assets. He did some of the basic research that went into your implants. You might take a look, if you don't mind going for a dive. Maybe I'll check it out. Занырнуть куда-то опять? Канал Роуд. Это там, где, по-моему, банды сражались. Можно, конечно, просто пройти обратно. Использовать код и войти в лабораторию. Я думаю, если я пойду там, где мне предлагают, то это дополнительный опыт. И, возможно, какая-никакая канистра. Да, я побегу мне туда. Тебя же взломал? Да, взломал.
Огнемет лежит. Только один. Давай запрыгивай уже. Немного не то. Какое удобное зеркало. Ну, можно там, конечно, взломать, пройти через это все дело по-хитрому. А, да, я просто бы отсюда, по-моему, вышел. Разницы особой нет. То есть либо я прохожу под землей, взламывая терминал, либо я убиваю этих двух, прохожу напрямую. Я их все равно убью. Наверняка убью. Кодовая граната. Занятно. Достаточно много врагов. Но у меня же есть кодовая граната. Чтобы стравить этих ботов между собой. Так. А, мне нужно эту штуку поднять, точно. Это щука. А это куда?
Клинок освещает мрак. Так. Сейчас мы видим, как настоящий Рэмбо спрыгнуть и зарезать его просто с ножа. Я спрыгнул, в любом случае услышит меня. Не трогай кнопку. Еще батарей, можно полечиться. Хотя лечиться-то нет смысла. Получается, просто обошел эту штуку вентиляции. Так. Робот мейнтенс. Я сейчас робота включил. Как 525. У меня уже есть. Инструмент. Нужно открыть. Тем больше пользы может принести, чем кодовая граната. Не без вариантов прыгать. А, нет, вот, можно спуститься культурно. Канистра улучшения. Брать однозначно. Не надо регенерацию брать. Все-таки надо регенерацию. Так, тут большинство, скорее всего, у меня уже есть. Повышение скорости бесшумного движения есть. Акваланг есть. Вот она, последняя. Придется выбросить вот эту штуку. Осталось только медбота найти и заинсталлировать. Там моя старая знакомая.
Можно, кстати, сразу решить вопрос. Без всяких прелюдий. А, тихо. Нет, свалился. Кстати, медбот. Здравствуй, медбот. А, уже это бежит. Bad move, agent. You should never have sent me to the police station. What did you expect? That they would arrest me? Turns out you're on your way to being one of Hong Kong's most wanted yourself. I have always been one of the most wanted. I will deal with the police in the way I deal with the slanderous press. How's that? Precisely the way I am going to deal with you. Я с тобой подрался на мечах, но... Вдруг твоя шашка окажется круче. Злая китайская женщина. У сердца всего один уровень улучшения, и оно улучшает на один все при активации. Но при этом жрет 100 единиц. Там энергии не напасешься с ним. А вот эта штука очень-очень хорошая. В принципе, вот все, что нужно улучшить. Жучок. И рециркулятор энергии. Все. И регенерацию. Так, пойду за своим этим костюмом. Но уничтожать в любом случае придется. Насколько я помню. Нет смысла сохранить. Здравствуйте, роботы. Куда идти-то я не помню. Нужно куда-то нырять. Я по-любому должен проплыть без акваланга. Мини-арбалет, слушай, дружище, у тебя нет акваланга случайно? Ты же вроде пловец. Нет. Ах да, мини-арбалет же можно под водой использовать. Видимо, собачки будут какие-нибудь.
Так, я отсюда или не отсюда? Это. Да, вот именно для этих целей мне, по идее, дают арбалет. Ну, проще по мордасам дать. Так, мне не дает мысль от покоя о том, что он там говорил про товарища где-то затонувшего, где-то здесь. Я подразумеваю, что где-то здесь это плохая лодка. Блин, не настоящая лодка. Что где-то здесь это вполне вероятно там, где я находил лазерный прицел. Я больше не припоминаю, что там ничего затопленного, куда можно было бы нырнуть. Батарея. Примерно так я и буду лечиться. До самого. А здесь не было, оказывается. Excuse me. I was looking for a way back to the market. You are American? Did they throw you in the canal? I was swimming. You should not be down there. What's that still playing like a shark, but with four legs? Releasing the pipe, light comes from Versalite. Is there a way back to the market from here? You will have to swing. If you see other divers, stay away. Some Europeans are hunting for treasure in the tunnel that fell in. Daddy, man. Бандиты. Мочерот. О. Так, где это было? Почему же сохранится опять же? Где-то здесь. Да, где-то здесь. Вон там, потому что я пробегал. И смысл немного поплавать. Так, а это, ага, это понятно. Я помню, куда сюда. Да-да-да. Так, вон где один, там мне пригодится ответ.
Тебе нужно попасть в ту забегаловку. Barkas at Old China Hand. Everything 8 credits. You know of a Maggie Chow? Maggie Chow, a bad character. Before she was an actress. Now she's everywhere in Hong Kong politics. They say that she's a spy. Who does she spy for? No one knows. Somebody paid her a lot of money once. And one of the rares ended up floating in a canal. Dangerous to talk about. Можете расслабиться, она уже... Take care of you, special price. Проститутка. Romantic, a boat, yes. Слушай, мне кажется, там алкоголя даже недостаточно, чтобы. Почему, чем это я? Я же хотел, да, мне не сюда. Ну, если это... Если это не то, то я не знаю, куда мне плыть. И про какого ныряльщика он там говорил. Может, я его находил уже. Но в худшем случае потеряю его. Много времени. Да. Собачка. Чувствую, что я здесь ничего не найду нового. Да, как я ожидал, видимо, не это имелось в виду. Вот же. В целях заметках-то ничего не было, да? Life. Эх, ладно. Видимо, не судьба.
И может все-таки. Понимаю, это я сюда и нырял в прошлый раз. За аквалангами. Ну ладно. Заберу еще один аквалант на всякий. Точно пора по делам. Так, как-то я очень криво пошел, но ладно. Бинокль. Опять немного криво пошел. Нужно вам подзарядиться, кстати. Не забыть. О, брат, жив цел, орел. Dong fix you up? Yeah, you. You cut it pretty close. I'm in pretty bad shape. Looks like I'll be living in Hong Kong for a couple of months. Will you get better? Any permanent damage? I'll recover, but not right away. You'll be on your own for a while. I hear you've already been keeping busy, just getting to know the locals. It turns out VersaLife had a universal constructor. They were synthesizing the virus right here. Tong told me, not a cheap gizmo. Majestic 12 sure does a lot of R&D. Every ruler needs a power base. Without the people, well, you need something to use against them. I'm going to see what Tong has to say about the schematics I recovered. Hey, do me a favor. Get better. I'm working on it. Меня подмывает очень сильно вытянуть дробовик вообще. Но с другой стороны, вроде я его уже улучшил, там все дела. Целая гора оружия, которое они используют. Все, что нужно, пистолет и меч. As they were at the beginning of the century. I know a few of the former leaders. Like Stan Dowd? Yes, plus Beth Duclair, Morgan Everett. Most of them in Paris, I understand. What do they have to do with Majestic 12? A question for Dowd. I will contact him in New York. Hopefully he will agree to meet you. What about a hacker named Daedalus? A valuable informant. He sent me one of the codes I needed to find that super freighter. A super freighter? That's enough virus to infect a continent. Your pilot is landing in the courtyard. Find out and see if he knows where the ship is going or how we can stop it. In any case, it is time you left Hong Kong. There is word of a UNATCO agent
searching for you here. A German, they say. Augmented. Tell your people not to tangle with him. I'll deal with him myself. Гюнтер. Так, ну что, ценного ничего не осталось, можно с чистой совести уходить. Блин, я что-то упустил, что он там про доктора сказал, про Джейн. You have what you need to synthesize a cure? The data you recovered should provide an answer in time. I also destroyed the universal constructor they were using to manufacture the virus. A universal constructor? I should have known. But I did it on the advice of the hacker, Daedalus. Who is he really? Alex says he may be an AI, part of an old government program. An AI? The thought occurred to me. But more likely it is cover for a real human being. But who? A powerful man, we must assume. I don't like mysteries, but at least he appears to be on our side. I don't like mysteries either. А, мне никак не обойти. Я, может, хотел к этому. Меня же там в клубе звали. Пойти выпить там все дела. А нет, могу. Я думаю, стоит все-таки зайти. Приглашали же. И каждый день два... два клана отряд приглашают выпить. В клубе. Мало ли, вдруг чего перепадет. Тут все еще тревога работает почему-то. Пора бы уже, наверное. Say your business and go. Hello. Oh, hello. My good friend, let me express my gratitude. A bottle of wine on me. Yum sing. I can't carry anything else right now, but thanks for the offer. Class. Well, in the US, either you have nothing or you have everything. Yeah, I got two. This is my club. Let me give you one of our better wines. An imported vintage from Napa Valley. 14 karat gold, actually. But if you want a truly excellent wine, you should try this Beaujolais from the Moulin-en-Vent region of France. Triads is a truly precious gift. Please accept our finest vintage. A Chianti from a private winery in Chiesa Grossa, Italy. 2015. Yang Sing. Hello. Нет, я выпью. Все выпью. Beer is 15. Нет, спасибо. I'll get a drink later. Hello. Кредитку увидел просто. Ну, блин.
Отстаньте от меня, афроамериканец. Можно ж выпить за такое дело. Что-то слабо предлагает. Так. О, это уже больше похоже на нас. Так, все, теперь можно. Лететь. Куда-нибудь. Даже говорить со мной не хочу. Здравствуйте. I totally said not to come here. Ну, здесь еще магазин есть. Требую продолжения банкета. Ух ты ж. Меня отпускать уже начинают. One customer twice. Not allowed. Женщина, отстань от меня. Ты видишь, я расслабляюсь после работы. Satisfied? Yes. Кажется, там 4 ящика уже. Да блин, она не дает мне подойти. Вижу цель, не вижу препятствий. One customer twice. Так. Not allow. О. Так. One customer где моя шашка? Twice. Можно пойти буянить. Женщина не приставает. Все, я готов лететь. А где мой абстинентный синдром? Ну вот. Все, работа, работа, никакого удовольствия. Хоть выпил слегка. Ящика 3, наверное. Или 4. Я даже не помню, здесь, по-моему, очень сделать в данный момент особо-то и нечего, если смысл отдельно записывать это все. Или прямо сейчас. Пожалуй, прямо сейчас.
давно я пистолетом не пользовался. Блин. Или все-таки это будет продолжительный забег? Riots everywhere. You still on the dole at UNATCO? I never mentioned. I've been working for the NSF all along, and the Illuminati. I'm on your side. Right, the Illuminati. I need to find one of their leaders, Stanton Dowd. A load of plague virus is on its way to New York. Virus? You mean the Great Death? What's Dowd got to do with it? The same corporation that makes Ambrosia also manufactures the virus. Quite convenient. The virus came over in a super freighter previously owned by Dowd. Yeah, most of Majestic 12 is just hand-me-downs from the Illuminati. Huh. We knew about Ambrosia, but the virus? That's news. They're infecting people on purpose, huh? I was hoping Dowd could tell me where the freighter would unload. I'll contact him. Go to the burn-up storefront of Osgood & Sons, over where the tunnels connect to the warehouse district. You know, where the NSF had the generator. I'll try to get him to meet you there. Osgood & Sons. Yeah, and JC? Be careful who you mention the Illuminati to. Like Joe Green. He's a spy for UNATCO. The reporter. Are you sure? Here's the proof. Hey, kill Green and you'll be doing all of us a favor. I saw him hanging around the free clinic. Mm-hmm. Тот самый репортер, который постоянно стучал. Можно было его давно уже убить. Sandra Renton? FEMA gave me a pass for the curfew. She left town. I know. Just my luck. What's FEMA doing handing out travel papers? They took over the advanced submarine base where I work. I don't like being pushed off duty, but I guess little R&R never hurt anyone. They brought in their own staff? Most of us were moved out of the main submarine hangar last night. FEMA set up a perimeter. We'd sure like to know what's going on in there. Too. Maybe I'll check it out for you. You a cop? Used to be. I'll say it straight. I'm a patriot. I don't like to see one of our top secret bases commandeered, especially when the only people allowed inside are these Asian mafia types. You think you can do something about it? I can have my buddies at the front gate let you slip by. My name's Vinny. Tell them you know me. Thanks. I'll see what I can find out. Us Americans, last of a dying breed. А если бы я тогда дал оружие отцу Сандры, она бы не сбежала, он бы сейчас не встретился. Правда, я не помню, чем бы это закончилось. This curfew's killing me, but leave me out of your business. That guy's oiled up and ready for a fight. Gunther. You want something or not? Never mind. Гюнтер прям по следам моим идет. Понятно. Чёртово военное положение. Ну, здравствуйте.
контрабандисту завалиться бы. Понял, как я убил там того бойца. Шальная пуля. Потратить ракету или запустить дрона? Наверное, ракету. Кто-то очень активно хочет убить. Да откуда вы вылазите там? Или они здесь спавнятся, что ли? Прям ощущение, что они здесь спавнятся. Ладно, в клинике должен быть медбот. Это тот самый, которого я напугал в свое время. Зайду-ка я в клинику. Покупал ли я тогда код доступа? The clinic is closing. Hey, smart man. God damn, but I'm tired of living. Это есть так уже открыто? Это замечательно. Что-то по ноге настреляли. Клиника закрыта, ничего интересного, кроме Джо Грина, видимо. Блин, я хотел с ним поговорить сначала. Ладно, подожду, пока успокоится. Убить-то никогда не поздно. Сколько у меня, кстати, опыта? Все еще мало. 4600. Ну, уже близко, уже близко. You're talking that you're a spy. A spy? For whom? I just want to hear your side of the story. So, am I working for the CIA or FBI? You tell me. Either way, they'd have me wearing a better suit. I'll take that as a denial. Something newsworthy about the clinic tonight? I interviewed the doctors, poker-faced as politicians. Didn't even blink when you say the word ambrosia. Maybe they think you're talking about the food of the gods. I'm serious. Don't believe the stories coming out of Hong Kong, that the government had a cure all along. Could be. Hey, you're a reporter. Heard the name Stanton Dowd. Dowd? Sure, used to be a big importer, right? Thinking of starting a business? I just need to find him. In some kind of trouble? Do you know him or not? Afraid I don't know how to contact him. I thought he was dead, actually. Если его, кстати, оставлю живых, он опять что-нибудь на нас стучит. Мне кажется, он уже достаточно стучал. Да, какой везучий.
Никого не заспавнилось. Пойти поговорить с Харли. Может, он как-то отреагирует на то, что я завалил этого. I took out that reporter, Joe Green. I don't like people who ask a lot of questions. No shit. Man, you really did change sides. Never would have thought it possible. Понятно. Что, я думаю, к контрабандисту сейчас имеет смысл сходить. Или проверить старую нычку. Пожалуй, да. Снова народ появился. И снова мне премию опыта дают. Есть ли смысл? Я думаю, все-таки нет. По-прежнему завалено. Не хочется мне ждать. С другой стороны, энергии вроде тратить нет желания. Ну ладно. Ах ты ж, блин. Задел последнее. Ну что такое? Так, никаких ракет не напасешься. Что у меня уже начинает проседать запас. Надо бы подзавязывать с этим делом, что ли, так вообще совсем все плохо. В чем был смысл идти только за патронами для снайперки и за опытом? Должен быть дома. Броник. В
Броник мне здесь тоже пригодится, скорее всего. Why'd you come back? Yanako's got every cop in New York after you. Unfinished business. So you finally wised up and joined the NSF. I don't know if I've joined anything, except maybe the people. Good enough. You know where you stand. It's because people don't know they can pick a side that the government has so much power. I've got to get moving. Have anything you want to sell? Sure. Something you might like. An assault shotgun and some sabot rounds. I also have some lambs. I'll give you the whole box of five for $3,500. Да, у тебя модификаторы есть. Never mind. Этого мне ничего не нужно. Вот твоя нычка, которая никогда не вспомнит код. Да и, собственно, в нычке ничего ценного. Модификаторов нет. Stay out of the street. Cops shoot at anything. В отеле, так понимаю. Вот в отеле можно зайти. Или тоже военное положение, судя по всему. Куда ушел? Или его ушли? Это может даже хорошо, что его дочка сбежала. Хотя... О! Owners left town, far as I know. Кто-то живой в этой квартире. Но ценного здесь так ничего не появилось. Или не нашли вот эту нычку? Или нашли? Блин. Я что-то не заметил окна, кстати, я думал, закрыли его. Что еще осталось? В принципе, он все проверил, что можно было.
Блин, дротики с самого начала игры собираю, ни разу не использовал, они все еще не полный комплект. Ты здесь один? Где-то облава будет, по-моему. Блин, вы там инкубаторские, что ли? Откуда вы вылазите? Да, встреча здесь, но, по-моему, там была такая жесткая. Опять компания гостей будет. Вот прям имеет смысл перестраховаться. Big enough on the East Coast is the advanced submarine facility at the Brooklyn Naval Shipyards. Of course, that's why FEMA took it over. They're probably storing the virus in the ship's diesel tanks. The only way to make sure it's the only way to make sure it's destroyed will be to scuttle the ship. Scuttle a super freighter? It can be done. If you know where to place the charges. Smugglers should have explosives that will work. I already have some explosives. I'd pick up some more while I have the chance. But if you think you're equipped, then find your pilot and get going. You sure you're all right? I'm hanging in there. If you come across some ambrosia on that ship, however... Don't worry, I'll get you some medicine. I'll give you a blueprint of the ship. The X's mark the five tri-hull welds. Crack those up. Reverse the bilge pumps, and the ship will split open like a banana. Like a banana. Что он здесь делает? Он хотел его убить? Tong told me he found an interesting molecular signature on the virus. Он мне сразу не понравился. Так. Нет, я буду драться как... много.
Че, давай все. Зря я тут. Просто пистолет и одна граната. Закончились все бойцы Majestic 12. Кстати, еще рабочая схема — это также бросить газовую гранату и просто мечом их всех распилить. По удару каждому. Взрывчатки столько, что хватит ни одно судно потопить. Ну вот теперь точно можно завершить этот эпизод. Там будем разносить морскую базу. До скорых встреч!